если не запросят да. ну это их право, это их право. они партия победителей не могут не запросить только тогда потом не надо никого обвинять, что кто-то не вошел в коалицию. вот и все. поэтому это, это не открытая дверь. другой вопрос если они считают понимаете вот даже их совместное большинство это всегда будет напряжено. Во-первых, оно будет неконституционным. Во-вторых, так как там я видела список и людей, которых у них проходят по мажоритарке, это люди, которые не очень любят ходить в парламент работать. То есть они будут все время на той же грани, которая была и в этом парламенте, когда это уже было искусственно созданное большинство. Поэтому на самом деле, смотря кто какую задачу ставит. Если поделить портфели, это одно. Если э, за три года сделать, провести европейские законы, получить хорошие результаты и совместно работать по экономике, по социальной защите, по изменениям инфраструктуры, я думаю, что здесь не может быть э, нежелания максимально объединяться.